Талановита актриса, успішна телеведуча і турботлива матуся п'ятьох дітей. Сніжана Єгурова блискуче поєднує публічну професію і особисте сімейне життя. А це тому, що вона завжди чітко ставить перед собою мету і досягає бажаного. Її плани перевести родину за океан сколихнули весь вітчизняний медіапростір. Сьогодні у сніданку зіркова багатодітна матуся поділиться секретами власного успіху та розповість про майбутнє своїх дітей. Вона виховує п'ятьох п'ятьох дітей. При цьому залишається квітучою жінкою з великими планами на майбутнє. Сьогодні у нас в гостях акторка, телеведуча Сніжана Єгорова. как приятно у вас здесь, какие музыканты красивые. Их тоже показывали, а, да? А, а, а помните, вы член нашей великой команды. Конечно. С, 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 с всеми операторами темки бомки А сгадать, Нет, не вы... со своим самым любимым, прекрасным вообще оператором, который просто от момента создания Снеданка и до сегодняшнего дня, а прошло уже, наверное, лет 15, я так думаю. Так же... Он самый лучший, благодаря ему мы, ведущие, можем выглядеть хорошо. Марат Давыдович. <свят> ну, а вы же сделали... Дуже посильний внесок в историю сніданку с один плюс один. Как вам новая студия? Мне нравится новая студия. Очень здорово. Мой любимый зеленый цвет. Ну и самое главное, что мне всегда нравится, что в этой студии панует атмосфера позитиву и ранкового настроя. А найголовніше для наших женщин, как Снежана, пятеро детей. телеведуча актриса? треба все зробити графік дуже напружений всім приділити увагу на що цікаво що от деякі жінки ну от нам писали наприклад у кого одна дитина у кого там дві дитини вони можуть впасти в депресію вони розлучаються вони кидають роботу вони не знають що робити а у вас як це виходить ну звісно ж у мене ніколи такого не буває руслан я, як всі нормальні люди впадаю в депресію бросаю роботу і розважусь ругаю дітей ругаю себе, думаю, Что жизнь закончена, пора складывать лапки и вообще укладываться в какой-нибудь ящик. Но в принципе я тебе хочу сказать, что, конечно, дети самый главный стимул в моей жизни. Потому что когда я думаю, что пора уже все заканчивать, я задумываюсь следующая мысль о том, кому нужны они, кроме меня, и что будут делать мои несчастные дети, если я их мама прекрасная чудная, о них не позабочусь. Когда я поднимаю свои э, бренные органы, начинаю каким-то образом э, делать зарядку, приходить в себя в общем-то, поднимать себе боевой дух и как-то становится легче. Чи на зарядку выставляет часу? Об да, есть, изнуков? есть. Есть у меня в последнее время такая тенденция. Я поняла, что с возрастом женщина уже не может себе позволить просто рассчитывать на хорошее настроение изнутри и сразу вот блеск в глазах. Нужно уже потихоньку делать зарядку, я ее делаю. Ну, Адиты разум с вами ее роблять? Ну, нет, пока что они в хорошей форме без этого, поэтому они. Просто хороши, потому что они молодые. Молодость, знаешь, это такой прекрасный период, когда ты получаешь все ни за что, ни про что. Просто так. А потом уже вопрос, как ты этим распорядишься, и как ты в течение жизни, в общем-то, сохранишь то, что ты получил от природы, и как ты это приумножишь. В общем-то, я сейчас стараюсь каким-то образом сохранить, и, может быть, даже чуть-чуть приумножить. Приумножить и... Что, семью? Да, ну нет, семью? нет, нет, нет. Не? Я, я уже и уже на снеданке, с утра пораньше. Я очередной раз делаю официальное заявление, что я закончила свою 20-летнюю родовую деятельность, поэтому меня больше не ждите пополнения демографического взрыва. Пожалуйста, друзья, догоняйте. Я разумею, я и так виннер. Все в ваших руках, Снежану, але все иначе в руках Господа Бога. А Снежану у вас можно побачить и успех, так и сяя из вашего облича в обкладинках разных глянцевых выданий не только, вот, например, «Твое здоровье», так? Это один из последних номеров, в котором вы предлагаете и ваше издание э, свой путь э, к до самодосконаливанию женщины, как внутреннюю, так и внешнего. А, «Мой путь к совершенству» – проект, в котором вы будете принимать участие. Расскажите о нем. Ну, я не буду принимать в нем участие. Я больше, наверное, как? являюсь ну, как это… В качестве кого вы будете Не в качестве никого. Я не принимаю участие в проекте «Мой путь к совершенству». В в нем будут принимать участие женщины. простые женщины, украинки, которые, может быть, еще не стали на свой путь или где-то потерялись uh -huh. на середине пути или стремятся уже достичь своего совершенства. В общем-то, эту акцию, насколько я знаю, инициируют журналы, предлагают простым украинкам ну, в общем -то, заполнить купон, которого, к сожалению, пока что я не нашла в этом uh -huh. издании, но они обещают, что в июньском номере он обязательно появится женщины смогут подать заявку и на протяжении определенного периода я так понимаю что это будет в течение ближайших трех месяцев они примут участие в программе то есть ну то что можно сделать какими-то доступными средствами да это не знаю какие-то маски фитнес центры стилисты визажисты работа с психологом и в общем-то вот эти женщины смогут Пройти этот uh -huh. путь, почувствовать разницу между тем, какими они были до, и потом стали, вот и. Те, кто продемонстрирует наиболее хорошие результаты в кратчайшие сроки, а, получат призы. А главный приз это будет поездка в какую-то экзотическую Заход, страну. Чемодрибка. Но я не могу, к сожалению, отвечать за редакцию. Я, конечно, могу придумать и сейчас и официально есть. заявить об этом. Да. И Редакции, конечно, придется выполнять мои обязательства, но я не стану э, таким заниматься. Я просто рекомендую всем женщинам, если они хотят как-то изменить свою жизнь и чувствуют, что они действительно в депрессии или на грани развода, либо перестали себя любить до такой степени, чтобы каждое утро просыпаться улыбающись, то все-таки журнал «Твое здоровье» а. читать, б. прислушиваться к тому, что там сказано ко всем советам, с. попытаться воплотить это в жизнь. И я думаю, что они будут счастливы. До речи, цей купончик есть в этом вы можете его подивитися, купить и заполнить. Снежану, а чи есть для всех женщин какой универсальный шлях до... Досконалення. Ну uh, мені каждо я можу тільки сказати про своєму собственному опиті. От про нього ви розкажете за кілька хвилин. А ще найголовніше, чи зможемо ми через місяць, через два, можливо через рік ще бачитися зі сніжаною Ігоровою? Чи все таки її треба шукати за кордоном, до якого вона обіцяла поїхати назавжди? Про це дізнаємося. За кілька хвилин чекайте. Сніжана Ігорова в гостях сніданку за один плюс один». За, зараз. Саме час ромасими того запитання від нашого спонсора торгівельної марки. Якуб сунар, сніжано. Да, я готова. Любите ли вы изменять кардинальное жизнь? Любите? Своё жизнь. Я, в принципе, консерватор, но так складывается моя жизнь, что она сама меня всегда стимулирует к изменениям. Поэтому я с этим смирилась. Ну, все уже, я не знаю, уже и описались, и расписались в журналах. Не знаем, что делать. Снежанна Егорова едет в Америку. Когда? Я пока что не сижу на чемоданах. На самом деле, я говорила о своем намерении, о том, что... Я сигнализирую таким образом, что ситуация, которая в стране для наших детей для которых, собственно, мы все живем и хотим, чтобы им было лучше, не совсем положительная. Человеку амбициозному, яркому и талантливому страна пока что не в состоянии предложить достойной сатисфакции. Поэтому э, я-то, в принципе, себя неплохо чувствую. Но если дальше так будет продолжаться, если будет процесс руинации и деградации, то, в принципе, я вымушена буду просто за радость своих детей каким-то э, рухаться в напрямку цивилизации. Но это не означает, что я просто завтра уже еду. Поки що ні. Про плани не тільки. Ось цього ти, ти, ти нам розказала в невеличкому сюжеті зараз увага на екрани. Родина телеведучої Сніжани Єгорової поступово переїжджає до Америки. Вже цього літа до Сполучених Штатів їде середня донька Олександра. Навчатиметься в Голівуді. Моя середня дочка, вона хоче вчитися. В лос анджелесе хочет учиться в голливудской актерської школе. В течение всего следующего года она будет учиться в Америке и жить в прийомній семье для того, чтобы совершенствовать свой английский. англійський. Тамрія про велике кіно це тільки привід. Насправді ж, амбіціозна дівчина перша ластівка у подальшій міграції родини. Ідея в те, що до Америки народилась вже давно. Америка, потому что там всі іммігранти, і в общем-то всі люди, которые хочуть чего-то в этой жизни добиватися. На такий крок Ігорова наважилась через розчарування у рідній країні з Україною у телеведучі сумні асоціації. Коли твій дом горить. то ты до какого-то разумного предела пытаешься его тушить, да? Прикладываешь какие-то усилия, носишь воду. Но когда ты понимаешь, что скоро тебе на голову свалится крыша, то ты хватаешь детей, и в чем есть, выбегаешь на улицу и думаешь, господи, слава богу, что остались живы. Однако Снежана еще и сподевается. Все может измениться. Себе и стране дала два года на то, чтобы І справиться до того ж Сніжана у своїх пориваннях самотня її чоловік Антін Мухарський палкий патріот України і не погодиться на переїзд за океан. даному випадку ми а, не являємося єдиномишленниками. Мужчини більш егоїстичні і вони способні думати в першу чергу, про себе. Та Сніжана стверджує, що розбіжності у поглядах з чоловіком її не завадять. Вона налаштована серйозно. В первую очередь я мать для меня мои мене мої діти і гораздо важнее всего остального, что есть в моей жизни. Вочевидь, зараз телеву душу не спинити, але за два роки може багато чого змінитись. Сніжано. Ну і коли побачила Антіна, трохи навіть відвернулася. Що це була за емоція? Но а, вообще-то благодарю телевидение за то, что благодаря а, усилиям журналистов все то, что о чем я говорю, приобретает несколько иной оттенок и гораздо более серьезные а, глубокие корни. Спасибо Саломее Витвицкой, она очень ответственно за кадром вообще интерпретирует какие-то мои вещи. А, к счастью, я очень хорошо и давно работаю на телевидении, поэтому мне даже вот странно, во что это все вылилось. Вот то, что я рассказывала, было как-то более, мне кажется, философским и угу. как-то более аргументированно, К счастью я сама умею высказывать свои мысли, но больше я не буду сотрудничать с журналистами давать интервью. Для того, вы в прямом эфире, чтобы ну, сказать все Ну, собственно, я все правде. что, все, что я могла, я сказала в нашей предыдущей студии. То есть все не настолько плачевно, да, угу. и не настолько ну, глубоко. Потому что складывается такое ощущение, что я такая обиженная, несчастная женщина, которая уже не видит просто света в конце туннеля. Единственный шанс это уехать. На самом деле все не настолько плохо. И, естественно, я как человек, пять детей родивший в этой стране, понятное дело, что я абсолютно четко декларирую, что я хочу жить здесь, я хочу делать все для того, чтобы в этой стране было хорошо. И моя, и телевизионная и деятельность, и общественная, она, в общем-то, этому способствовала. На... Но с другой стороны, я как человек, который имеет отношение ко многим процессам и видевший какие-то вещи а, бэкстейдж, да, за кулиссию, я сигнализирую о том, что у нас не все так хорошо. И чем больше людей будет это осознавать, тем больше, возможно, появится желающих остановить этот процесс. И слава тебе, Господи, на оптимистичной ноте мы, моему завершить студию здесь Снежные горы.